Volkswagen Polo 2022 года. Пробег 30 153 километра. Выходят посторонние шумы. При трогании бывает эти шумы есть, бывает этих шумов нет. Обратился в официальный дилерский центр Volkswagen. Отправили запрос в Германию, ждем. Вот звук был. Вот еще раз. При переключении с первой передачи на вторую такие вот ощущения. Стоим в пробке, стоит на драйве.